Всем привет, друзья! Это еще раз на сайте Пентагон, и мы на мероприятии CoinSpade Media, где я, в принципе, увидел своего старого знакомого Тони Вейса. Трейдинг-легенда. На самом деле, не буду даже презентовать вам человека, которого вы все прекрасно знаете. Именно он тогда сфотографировал мою татуировку в Твиттере, после которого я достаточно... Надо найти этот твит. Очень много, он у меня есть. Я достаточно часто использовал его в своем маркетинге, в продвижении канала. То есть я покупал рекламу и сказал, вот в Твиттере одного очень известного криптотрейдера промелькнул пост. И, собственно, небольшое блиц-интервью. Хотелось бы спросить таких 5 вопросов. Первое, как ты пришел в крипту в целом? Как ты впервые вообще купил биткоин? Сначала люди слышат про биткоин, а потом они его покупают год или 2 года позже. Я услышал про биткоин в начале 2011 года, если даже не в конце 2010 года, когда я смотрел Макс Кайзера на Russia Today, на RT, и он начал про это говорить, что Wikileaks пользует как donations, потому что не могут тратить визу, MasterCard, PayPal. Я это услышал в начале 2011-го, но в 2013 году, когда Cyprus закрыли банки и отобрали у людей деньги, это было в марте и апреле 2013 года, вот тогда я серьезно начал смотреть на биткоин, и я понял, что и биткоин это единственное, что ты можешь держать, которое unconfiscatable. Значит, это единственное, что у тебя есть, никакое правительство у тебя его не может отобрать. И это была самая главная часть биткоина, и после этого я начал входить. Я знаю, что ты начинал торговать не с крипторынка, а все-таки с более традиционных рынков. И насколько торговля криптовалютой, тогда это было, понятное дело, это было for fun, и ты покупаешь все, что хочешь, оно отрастает. Но насколько сейчас крипторынок приближается к фондовой торговле, либо к форекс-торговле? Он довольно близко подходит, это все время одинаковое. Для меня было, я начал трейдать где-то в 2004 году. В 2003-2004 году я начал уже быть трейдером. И давно уже, почти 20 лет. И криптовалюта была интересная, потому что это было новое, но было трудно его трейдить, потому что я так привык к профессиональным биржам. Они даже не биржи, они брокеры. В традиционной бирже, там есть биржи и там есть брокеры. Ты трейдишь с брокерами, которые для тебя покупают на бирже. Да. В криптовалюте брокер и биржа они одинаковые, и там очень много нету эти стоп-лоссы. Вначале такого даже не было. Поэтому трейдить криптовалюту было трудновато в начале. И плюс я трейдаю options на традиционной бирже. И в крипте options до сих пор не очень такие хорошие. Неправильные, скажем так. Мне легче трейдить традиционную биржу. Для меня это легче. Следующий вопрос, в принципе, как ты нашел, скажем так, свое комьюнити, как комьюнити о тебе узнало впервые, и как ты поддерживаешь до сих пор вот эту значимость себя в криптомире? Они нашли меня, в 2014 году я начал писать в Cointelegraph, я был один из самых первых писателей Cointelegraph, и я делал аналитику, я писал аналитику биткоина в середине 2014 года. Я был один из самых первых, кто писал аналитику, я был один из самых первых, кто писал про технический анализ. И потом я был про важность технического анализа, не просто, я просто читал эти все моменты. И я был один из первых, кто открыл YouTube канал, делать технический анализ биткоина и других валют, и традиционных, в криптовалюте. И так вот меня нашли. У меня гораздо было больше людей смотрело меня в 2017 году, чем даже сейчас, потому что сейчас очень много людей вышло и это делают, и у них красивее видео, чем мои. Я даже картинки не вставляю, я просто в обзор выкидываю и все. Тебе надо будет делать, потому что люди, как Crypto, как Карл Мун, они даже свои каналы переводят вот на русский язык. Я знаю, и они даже переводят, они делают на английском, они их переводят на испанский, на русский, на немецкий. И я так сильно все не делаю, поэтому посмотрим, что будет. Но ты трейдер все-таки, а не публичный инфлюенсер, начнем с этого. Но сейчас у меня мало времени трейдить, потому что я езжу по миру, я читаю лекции. Для меня самое важное, чтобы люди поняли биткоин и покупали биткоин, чтобы выходить из
валют правительства. Это самое главное. Я просто учу людей, как трейдить, потому что приезжать на эти конференции и читать лекции, мне за это не платят. Это мне стоит деньги. Ездить по миру и делать конференции, учить людей. Вот у меня, если видно на камере, Understanding Bitcoin. Это одна из моих конференций, где мы учим людей, как правильно делать кошельки, как надо пользовать Lightning, как надо пользовать ноды. То мы учим людей, как надо пользовать биткоин. И вот это самое главное. А трейдинг будет, открою фонд через какое-то время. Такой вопрос, исходя из твоих, важность технического анализа в крипторынке. То есть рынок построен все-таки на ТА, либо сейчас большее преимущество идет фундаментальные новости, твиты Илона Маска, допустим, как к примеру. И оцениваешь ли ты, либо ты понимаешь и знаешь, что в рынке уже в графике заложена вся информация, которая сейчас есть? В графике заложена вся информация, но, конечно, если кто-то что-то скажет, то новости какие-то выйдут, то спекуляция сразу будет. Но через какое-то время это все пройдет. Значит, для меня это самое главное. Ну да, конечно, новости еще будут, но я люблю смотреть на графики, потому что времени нету делать правильные анализы, как большие компании. Поэтому в графиках все это будет показано. У меня такой вопрос. Какая на твой момент сейчас самая лояльная страна для криптоэнтузиастов, для криптофондов и для криптотрейдеров? Со стороны Лигова, наверное. Здесь, в Дубае, это довольно все открыто. В Дубае все хорошо. Я думаю, Латинская Америка сейчас будет. Сейчас после Эл-Сальвадора еще другие страны в Латинской Америке. Я ожидаю, что за следующие 5 лет минимум 5 стран в Латинской Америке будут пользовать биткоин. Среди которых Бразилия, Аргентина, да, Бразилия, Аргентина, Чили, Парагвай. Если бы Мексика это привела себе, было бы очень хорошо. И посмотрим, как это будет. Я думаю, что там будут фонды очень легко иметь. Следующий вопрос. Как ты борешься со своим тильтом? Остался ли у тебя вот тот самый трейдерский тильт, когда ты, возможно, делаешь какие-то необдуманные вещи? И, исходя из этого вопроса, какая твоя, наверное, самая большая потеря на крипторынке? Ever? На крипторынке у меня больших потерь не было, потому что я не входил в очень с большим плечом ни в какие позиции. На традиционном у меня были большие, когда я трейдил и золото, и серебро. Там очень большое плечо в этих инструментах. Там были большие потери. Опшенсы на Амазоне, то все. Были. Хотя хорошие тоже было Любой часто. трейдер должен все-таки. Да, мои большие потери были инвестировать в компании. Думал, что делаю хорошие вещи, помогать. Bitcoin Space, но трудно. Я не специалист инвестировать в компании. В общем, я перестал инвестировать в компании. Теперь я или сам трейдаю, или просто самое лучшее. Покупай биткоин, держи биткоин, и все будет хорошо. Какая зона для тебя сейчас является закупкой долгосрочного битка? Как на твой счет? Сейчас мы упали от 68 до 60. Я все равно думаю, что мы можем упасть где-то 53-55. Но эта зона уже нормальная. Уже когда упали только что 10%, 11%. Я откупился вчера. Правильно сделал. И я думаю, что сейчас мы пойдем к 100. 100? К 100 тысяч. То есть у меня как раз-таки исходит из этого вопроса, то есть ты не ждешь вообще возврата с какому-нибудь к 20, к 15 тысячам, какой-то флеш-крэш, возможно? Нет, такого я не жду. Я ожидал, когда мы сидели в 30 тысяч, я думал, мы, может быть, дойдем до 25. А сейчас я меньше 50 уже не ожидаю. И когда мы пробьем 100, где-то ниже 60 я не буду ожидать. То есть ты не веришь, в принципе, в цикличность рынка, что мы каждую коррекцию спускаемся до предыдущего all-time high, то есть наш прошлый all-time high 22 тысячи? Я считаю, что мы можем упасть до примерно 20 тысяч, но это должно быть в цикле фондовый рынок вместе, все вместе. До халвинга. Да, до халвинга. До халвинга. А вот эти 20 тысяч уже были так давно, что халвинг уже прошел. Когда халвинг проходит,
тогда понижение обычно на 50 или 100% больше. Значит, когда я все время так думал, что они так могут упасть, но в этот раз я не ожидал обратно до 20. Мы могли бы упасть, но это не обязательно. Так же, как в прошлый раз, с 20 я ожидал, что мы упадем где-то до 1800, меньше, чем 2000, мы всего упали до 3000. И то мы быстро очень отскочили. Многим не нравится, что я так говорил, но я начал говорить, что мы упадем до где-то 1500, 2000. Я это говорил, когда биток еще стоил 17 тысяч. 18-16. когда мы начали падать, я говорил, что да, Минус мы, 70% да, мы сейчас точно упадем увидим, да. ниже, чем 3. Но все начали слушать, когда мы уже упали до 3. Никто не хотел это слушать, когда оно мы было были на 17. хаях. Слушай, я воспользовался твоим советом, я скидывал по 16 тысяч, по 14 800 биткоин и закупался по 4. И если опаздываешь, ну хорошо, ну купи обратно, когда будет 5, 6. Ну смотри сейчас уже 60. Знаешь, просто проблема такая, если ты купил, когда было 3, и ты вошел с плечом даже в 2 раза, и он упал на 50%, все, ты потерял все свои деньги. Я лучше зайду чуть попозже. И на споте. И чтобы быть уверен, что мы идем только наверх. И я вот так вот смотрю. И сейчас я думаю, надо посмотреть, как мы сегодня-завтра еще будем. Закрепимся. Я все равно думаю, что 55 это хорошая цена. И потом в ноябре, от ноября до конца декабря, от 55 до 100, я думаю, такое будет. Какие активы помимо биткоина ты можешь посоветовать? Ну, соответственно, естественно, это эфир на 7000, такой примерный прайс. Какие еще активы ты рассматриваешь и торгуешь вообще? Я больше ничего не осматриваю. Мне интересно, как проводится Lightning Network для пейментов и Liquid. Liquid мне очень интересен, потому что Ethereum, там транзакции трудно делать, они дорогие, скейлинг нельзя там сделать. Но Liquid Sidechain биткоина сделает лейер, на который можно строить свои токены и пользовать их. Вот это может быть интересно. Тогда у меня осталось буквально 2 таких вопроса. Первый вопрос, что ты посоветуешь ребятам, которые только-только вошли в рынок? То есть это те, кто покупали DeFi, NFT, GameFi, которые не переживали цикличного вот этого падения? Надо понимать, что такое децентрализация. И вот моя презентация была про децентрализацию. Все эти NFT — это какая-то фотография, которую кто-то вписал в свою database. И все. Там технологически ничего нету, там никакой децентрализации технологически нету. Это подстроение под мену по факту. Я не думаю, что или NFT с нами не будет, или все будет NFT. Все будет NFT, но все не может быть большой ценой. Так мир не работает. Поэтому NFT для меня не интересно. А что тогда ты посоветуешь тем вообще, кто сейчас находится в каком-то ходле своих монет 2017 года, возможно, которых половина монет даже уже и не существует, а они все верят, надеются. Если бумажные деньги не нужны, держи биткоин. Only биткоин. Ну и тогда какую цену ты ждешь в ближайшие 2-3 года, до халвинга 2024 года? Где-то 200-250 тысяч. Я пошел покупать биткоин. Ладно, спасибо большое за блиц-интервью, друзья. Следите, подписывайтесь на Тони в Твиттере. Это его самое most popular, наверное, social media. И подписывайтесь на его YouTube. На связи был Пентагон. Спасибо большое.